Сейчас мы э, должен констатировать свою очередь, рассматриваем предлагаемый IT-продукт, который может иметь жизнь непосредственно в осуществлении расширительной системы, системы правоохранительных органов на территории Украины. То есть за аналогию взяты некоторые Скажем так, конкретное предложение, которое функционируют в Соединенных Штатах. У нас на сегодняшний день это всего-навсего технологический продукт, который непосредственно предлагается разработчикам этого продукта вот, и непосредственно должен пройти на законодательном уровне э, у заканивания этот продукт. К сожалению, у нас до сих пор еще не рассмотрен в третьем чтении закона об оружии и не принят что непосредственно даст непосредственную перспективу для развития, я думаю, не только эти технологии, но и упрощение вот этой процедуры, скажем, получения соответствующих документов. Здесь присутствует понятие как электронный документ. К сожалению, в законодательных документах нет такого понятия как электронный документ. Что значит электронный документ? Ну, мы можем сфотографировать, отсканировать, направить ту же медицинскую справку, которая непосредственно подтверждает состояние здоровья на бланке строгой отчетности. Электронная подпись документа, к сожалению, здесь не предусмотрена. И статус документа не будет узаконен и не будет иметь непосредственно э законодательно подтвержден, то ну, электронный документ он не останется электронным документом. Если подразделение полиции получит справку о судимости, она не будет принята во внимание, абсолютно не будет принята внимания, внимание, потому что она что? Она на бланке строгой отчетности. В Соединенных Штатах есть закон о у нас его нет. Это одно из самых основных причин, которое будет нам препятствовать в осуществлении, в качественном осуществлении этой технологии, этого продукта и даст право на жизнь. Я, чтобы этот проект жил, я за двумя руками. Его нужно доработать, прежде всего технически, узаконить его. И...